По червень і чому екодень? Здравствуйте, доброе утро, Запорожье, доброе утро, зрители. Ну, хочется сказать: с чего это все наверное, началось? Да, рассказать немножко почему у нас очень много субботников проводят, да, это аналог субботника, uh -huh. но субботник это такое, знаете, вот слух режет такой вот Совдеповская выходит и вы на субботник, не, субботник. не хотят люди идти на субботник и видя то, что как это все происходит, да, в основном это какая-то политическая символика, и людей выгнали, пофотографировали для камер, вот и завели, конечно нет, безусловно, они убирают какую-то, но нет, скажем так, желания у людей идти, поэтому у меня возникла идея, как сделать так, чтобы у людей возникло желание вот, культивировать все-таки в разуме человека желание пойти навести порядок единение с природой и так далее вот и во-первых во я решил поменять название назвать это эко-день угу. вот эко-экология день ну, само у -у -у -у. собой это день вот это Совсем другой тайминг мероприятия. Мы приглашаем всех деток, мы приглашаем детей с родителями. Это, скажем так, мы сначала уберем, наведем порядок. Это будет происходить на волне. Угу. Место отдыха наших запорожцев, многие туда любят ездить, проводить время с детьми. Вот на момент, почему на волне? Я буквально недавно, я живу в Южном микрорайоне, и я проехался туда, там, где мы сейчас организовываем это мероприятие. Ну, очень грязно. Грязно, грязно, еще раз грязно. Менталитет наш все-таки... Ну, пока ну, еще не дозрит. Не, не, дозрит, дозрит, не, не он, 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 он не меняется. Он не меняется, вот. И у меня возникла идея вот на ровном месте, я вот стоя там, говорю, мы это сделаем, я это хочу. Вот. Мы заручились поддержкой очень многих наших друзей. И районная администрация, и ребята, которые нам помогают. Вот. Это более 15 предприятий и, скажем так, каких-то частных лиц. Вот. И продолжу, да, о том, что вот, будучи там, я увидел это все и решил, мы это сделаем. Значит, ну суть какова Это будет в первую очередь Мне хотелось, чтобы люди захотели пойти То есть нас нашли выход, как зацикавить людей Конечно, конечно ну, Благодаря, наверное, социальным нашим Мережам, да, сетям Сетям, вот, Facebook, У нас большая группа поддержки И когда перед тем, как уже официально объявить О таком мероприятии Я задал вопрос, ребят, насколько это будет интересно На что я услышал отзывы, что да, здорово мы пойдем. Угу. Вот мы какое-то время это была подготовка, да, это сбор информации в первую очередь, сбор каких-то средств, которые понадобятся. Вот переговоры с нашими вот партнерами, друзьями, которые соизволили нам помочь. Вот поэтому, ну и конечно самое главное была идея. Это Люди должны захотеть, люди должны захотеть пойти на этот э, субботник, эко-день. Вот. И здесь вот, э, скажем так, никуда долго ходить, наверное, не пришлось. Я решил сделать э, красиво, приятно и весело. Мы сначала уберем, наведем порядок. Мы обязательно всем людям предоставим инвентарь. Это перчатки, мешки, все это будет. У нас будет водичка, наши партнеры будут поить всех водичкой, подчеркиваю, всем. Спиртное мы исключаем, никакого спиртного, это экология, это чисто, мы идем отдыхать и работать. Вот, точнее, работать, а потом отдыхать. Мы напоим водичкой, мы обязательно, у нас будут шарики. Берите детей, приходите, всем понравится. Будут для детей конкурсы, у нас будет очень много призов. Это будут как такие утешительные призы, как так и серьезные такие призы. У нас э, нас поддержали организации, которые э, культивируют активный образ жизни. Uh -huh. Вот. И это будут подарки, как там прогулка на байдарках и так далее, и тому подобное. Вот. Поэтому, э, скажем так желание должно быть и, и ну я уверен, скажем, это из, из той статистики, которую мы сейчас видим в социальных сетях и отзывах людей, э, люди хотят, люди идут, и каждый день звонят, спрашивают, а чем помочь, а что брать, а что для этого надо, э, друзья, я хочу сказать одно: э, берите ноги в руки, приходите, не стесняйтесь, э, берите деток обязательно своих деткам понравится, э, пока детками будут заниматься наши э, друзья-аниматоры, да, хочу, почему будет кукольный театр для детей и как наши друзья из кукольного театра сказали, будет интересно не только детям, но и взрослым посмотреть это представление. Поэтому берите детей, берите, скажем так, жарный жал... настрой, да, берите хорошее настроение, берите деток и приходите. И я так думаю, мы сделаем то, что в Запорожье до нас никто еще не был. Будет субботник тот, на который люди хотят, и завтра они скажут, что мы хотим еще. Ну, я потому, что это уже не субботник, это уже какой-то фестиваль, а, если и театр, и конкурсы. И я, думаю, я думаю, ну вот в таком, я, я уверен, что людям понравится, я уверен, потому что, ну, скажем так, безусловно, первая основная цель это убрать, убрать, э, я не знаю, дай бог, чтобы нам мешков хватило, вот, убрать, навести порядок и потом, грубо говоря, э, под, э, возле этой вот кучи мусора устроить замечательное такое гуляние, вот, народное гуляние в котором, скажем так, мы все примем участие, и я думаю, все будут довольны. Все это пройдет, вот я не знаю, сейчас могу сказать, это пройдет в субботу, послезавтра. В котрей не собираются? В субботу в 11 часов начала. Это место отдыха «Волна». Два угу. километра от поворота с набережной. Вот, то есть, ну, на самом деле я специально прошелся пешком, 12 минут пешком идти быстрым шагом. Вот. Э, нам помогают, вчера я выезжал на это место с полицейскими, э, они, как говорится, свои рекомендации высказали, э, как это лучше провести, чтобы это было и безопасно, и автомобили, потому что, ну, там, скажем там так, автомобили... автомобили да. Ездят автомобили, нужно припарковать, мы с ними договорились, им показали, где, где сделать парковочное место. В общем, э, спасибо им за это. Вот, э, полиция с нами в этом направлении, вот, поэтому здесь, скажем так, если люди вы будете двигаться в сторону волны, вы обязательно увидите, вы не проедете мимо, будут да совершенно и будут указатели специальные, будут машины, будут люди, будет хорошее настроение, вот. Я думаю, все останутся довольны. И я больше, чем уверен, все, что делает Хелпер Запорожье, это ну это инновация, это креативно. И я так думаю, что мы в дальнейшем выведем этот конкурс на городской уровень, а может быть и все украинские. точнее не конкурс, а мероприятие, как угу. его назвать. Вот. Поэтому будем стараться. Есть еще очень много идей. Я думаю, мы здесь в этой студии обязательно встретимся и обсудим, и я вам расскажу. Вот. Но это немножко. Пізніше. Пізніше він буде, це, да. да. Юра хоче вже да, щось да, запитати. Да, таке запитання. Ви як людина, от розбираєтеся у цій справі? Останнім часом дуже багато в Запоріжжі відбувається заходів, які мають оцю приставочку еко: еко-день, еко-прибирання, еко там якісь, я не знаю, щось еко -фестивалі, еко -фестивалі, еко -фестивалі, да. да, Насправді, і е, люди вже, я не знаю, просто хтось пляшки збирає, хтось там щось починає збирати. Тобто невеликі, такі менш глобальні, скажімо, там менш серйозні проблеми розкриває. Як ви думаєте, от людина, яка в цьому розбирається? Чи не стане оця приставка? Еко скоро дуже така популяризована, що просто до будь-якого заходу банально, будуть да. да банально її будуть от цепляти. Там якесь невеличке з якщо можна так назвати, 15 людей щось десь приберуть, а зроблять враження а від того, що наші звучи, да здається. Ну знаєте, я, я думаю, в наш уже наш наш брат, наш житель города, українець, да. все-таки мы начинаем понимать, то, что звучит, это все здорово. Но mm -hmm. Мы результат ждем. Понимаете? Поэтому здесь, я хочу сказать, вот если забегая за хелпер Запорожье, наша общественная mm -hmm. организация, которая вот организовывает эко-день, да, у нас в Запорожье там, больше тысячи организаций общественных зарегистрирований. Mm -hmm. Но люди слышат только о нас мы делаем. Поэтому так же само э, можно сказать о эко, да, ну не вопрос, называйте и эко, я, я уверен, и будет, ну вот пошло оно ну, так, да, люди хотят вот, эко слышать, да. не вопрос, если от этого будет результат, я думаю хуже не будет, но если человек называет эко какой-то день, да, и потом получается так, что то есть мы получили какой-то себе он хочет сделать пиар, но в концовке результата никакого нет, для скажем так этого мероприятия то ну тогда это грустно и человек уже ну скажем так скажем пад, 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 падает в глазах населения людей и так далее поэтому я считаю что самое главное это результат а как это будет называться бог его знает вот у меня ну вот эко почему-то я скажем так я не думаю что какой-то вот принципиальный No, ну просто посредно было Экологично, не субботником да? назвать. Да, то есть здесь, здесь, да, вот у меня вот субботник, вот как-то вот это первое, что мне пришло в голову, эко-день. Да, действительно, я с вами соглашусь, очень много сейчас и эко, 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 только эко, и водка у нас эко, и пиво эко, все, все, что, хочешь, все, угу. все что хочешь эко. Ну, я думаю, мы сейчас посмотрим, как мы это сделаем, э, если э, это, а я уверен, людям понравится, люди на это пойдут, ну, мы что-нибудь сделаем так, чтобы наше эко... Отлічалася всі, <реш> якщо говорити про оці от заохочувальні такі бонуси, якими намагаєтеся привернути увагу до екодня, який в суботу відбудеться, це призи, звісно, да. І за що будуть давати призи? Хто краще поприбирає, чи хто краще візьме участь в конкурсах якихось ну, В першу чергу, звісно, да, в першу чергу це буде мабуть, мотивація где-то там вот бутилочку за кустиком не забити. То есть, ми определимся з нашими ребятами, будуть нам допомагати. самый активный уборщик мусора, там, э, самый креативный какой-то, может, кто-то захочет как-то там вот по-особенному его убирать и так далее. Обязательно. Призов более чем достаточно, поэтому, э, скажем так, номинации мы уж придумаем по месту. Вот. Uh -huh. Но в первую очередь, конечно, будут, я не знаю, самые такие вот интересные и э, ценные, назовем их, призы. Это будет, безусловно, за рез рез результативность работы. Вот. Ну, а в дальнейшем, когда мы уберем, это будут уже конкурсы и для детей, и для родителей. И такие конкурсы я попросил специально ребят, которые нам помогут вот в анимационном направлении, да, чтобы это были конкурсы смешные, вот, такие вот веселые, дабы людей, потому что детки это сейчас на каждом день рождения, это как-то угу. весело, все, а родители, работа, там, работа, работа, то есть повеселить, я говорю, сделайте так, чтобы родители аж плакали Смеху, от радости, да? от смеха, да, поэтому вот пообещали такие вот конкурсы, я так думаю, уже, ну, а для родителей, я думаю, не важно подарки, какие-то утешительные мы для них обязательно сделаем. Главное, чтобы все собрались, а на ну, кількість людей взагалі розраховуєте? Скільки людей хочете побачити? Ви знаєте, всі люди задають цей питання. Ну, я так думаю, ну, 100 чоловік буде це однозначно. Ну, ввіду того, що ми зараз з вами спілкуємося, от нас багато людей слухають, запорожці, я правильно говорю? вот, ви обов'язково візьмете за, в суботу утром і прийдете, скажімо так, зробити в місті порядок. Дякую за те, що акцію влаштували і за те, що ну, дійсно несподіваний суботник відбудеться і екодень від... Да, екодень від А хромаськордації Хелпер Запоріжжя дійсно матиме і розголос, і результат найголовніше не тільки розголос самого щоб нас погода не подвела. Вы задумывались, до речи, прогноз? Ну, пока месяц, пока синоптики нас обнадеживают. Но я надеюсь, ничего не поменяется. Вот, потому что, ну, единственное в чем, скажем так, переживания мои, это погода. Люди придут однозначно, их будет много, многие звонят. Вот, главное, чтобы погода не подвела. Вот. Ну а если подведет, ничего страшного, перенесу. Будем тримати и колечки за погоду и просить, чтобы она действительно была. Оптимальною для екодня. з вами прощаємося. дякуємо за те, що завітали і Спасибо рухаємося большое. далі. До речі, про прогнози, але на цей раз астрологічні будемо говорити в наступній рубриці. Гороскоп під якісну музику. Читайте і дізнавайтеся.